Анатолий, всего $5, и я Оля, кстати, тоже очень была причастна, можно сказать, к нашим... Крестная мать наших отношений, потому что в тот вечер, когда мы сидели в 7 ветрах, после там какой-то очередной тревоги, я боялась ехать домой, почему-то Оля заявила, что я сегодня пойду ночевать в Кацман. Я сказала так, говорю, Да, Кацман согласился. У меня к тебе есть план. Катя едет к тебе, и все, вот сидит. Как тебе план красавица? Великолепно. Получилось, я считаю. Так что если вам нужен человек, который тогда слегка подкинет вашего мужчину в действие, пожалуйста, обращайтесь. Это ко мне. Так, хорошо, мне нужен стол, наверное, чуть-чуть. Есть стол? Сюда, добавите стол. А ну-ка, стол. Так. Стол вот такой кругленький был. А вот тут там стоит. Стол нужен? Снимаю окружающие следы, пока здесь собирают. Все к музыкальной паузе. Вот. Мы немножко даже быт поснимаем. Почему бы и нет? У нас девушки красивые. Огонь. Так тепло. Чувствуется праздник скоро будет. Ну, Катя сказала нам за точно праздник. Молодцы, да? Конечно, шизофрения – это лучший подарок. Ну мы тут все шизофреники. Палата шизофреники. Сказ помянет точно не шизофрения. Вы молодцы, вы ж быки. Раз. Так, друзья, где Катя делась? Я здесь. Какие? А сексуальные игрушки? Я на шею решил не надевать, надел на ногу. Сексуальная игрушка. Ты ж молодежь. Большое, черное и круглое. Кстати, нету. Что делать? Ну, можно. А, вот держи ты. Смотри, у меня есть. Надо убирать или Не просто держать, не держать, сказали, потому что это важно. Это маска, осторожно. Бубенчики. Кто хочет? Я. А, это Да, что? Каспар, давай. Вот держи. меня перед сами. Кто на мясо ко мне надо? Я! Ну да. Я! Сани едут, сани. Катя, не балуйся, ты не сказали, что делать. Друзья, значит, смотрите, сегодня будут звучать песни, которые раскроют вам отношения вот этих прекрасных людей. В каждой песне вы проследите некий символизм, тонкий или не очень тонкий. Если вы знаете песню, можно подпевать, можно подгрымывать чем-нибудь, можно все, короче говоря. Вот И первая первый- песня, да. Первый блок у нас животные. Да, первый блок у нас животные. Значит, первая песня, она нам расскажет о зарождении чувств, о страсти. Вы все ее знаете. Это запрещенная песня в современном мире, но ничего. Трогай. Мохнатый шлем на душистый хмель, сапля серая камыши, а цыганская дочь за любимым прочь расцву бродяжьей души. Так вперед за цыганской звездой кочевой на закаты дрожат паруса, и глаза горят бесприютной тоской под лареющие небеса. И вдвоем по тропе навстречу судьбе, не гадая в ад или в рай. Так и надо идти, не страшась пути, хоть на край земли, хоть на край. Так вперед за цыганской звездой кочевой на
на закат, где дрожат паруса. И глаза глядят с бесприютной тоской в багровеющие небеса. И вперед над цыганской звездой кочевой на свидание с зарей на восток, где тиха и нежна розовеет волна, на рассвет не сползая высок. Так вперед над цыганской звездой кочевой на закат, где дрожат паруса. И глаза глядят с бесприютной тоской в багровеющие небеса. Молодец, молодец. Цыганская дочь. Цыганская дочь. Давай вдвоем, я сама не буду. Тест-музыкант. Все, это закончилось. Что? Меня? Тебя? Мы сейчас вас поймем, мы только вышли.